Всем привет, с вами Android Бомж. Сейчас я играю в такой прикольный авиасимулятор, сюжет которого я управляю истребителем СУ-27. Я являюсь пилотом вооруженных сил Украины, и моя задача зачистить бандгруппирование на востоке Украины если честно авиасимуляторы всегда любил но я больше любил такие исторические в плане там, кукурузниками мессершмитами. вот это э, продукт уже полюбившийся многим игры наш э, компании наша игра э, которую я уже презентовал игру Взя взять крым по моему да вот, я сразу говорю разработчикам, что я это видео не буду использовать в коммерческих целях, поэтому, ну, чтобы не было на меня жалоб. А, просто пару слов об этой игре. А, ну, что касается графики, то она достаточно таки прикольная. А, ну, как прикольная, как на Android. Она, видите, красочная такая. Ой, кажется, попал в жилое здание. Да пофиг, все равно журналисты скажут, что потерь нет. Вот, конечно, можно было бы еще доработать, поскольку она весит около 30 метров. Ну, а так, по сути, подшаманить текстуры, и а, можно играть. Ай-яй, главное не упасть, а то в плен попаду. Вот, ну, что касается игры, еще то она как бы нагружает процессор. Ой, спикировал. Нагружает процессор незначительно. Э, ну, просто такой момент увлекательный. Э, что же, я не скажу, что это лучший из авиасимуляторов, в которые я играл на Android. Ну, я думаю, эта игра будет еще обновляться, поскольку, ну, это и есть обновление, я так понимаю. Здесь как бы написано, что дано еще больше времени. Вот, что касается еще установки, то, ну, не знаю, чуть-чуть мне показалось подозрительным, что требуется идентификация устройства и там данные о вызовах. Но мне это все равно, у меня все равно планшет краденый, и я думаю, через месяц его где-то здесь не будет. А поэтому, если там меня захотят уличить в в сепаратистских каких-то настроениях экстремистских, то милости прошу к нашему шалашу. Вот, ну что ж, летаем, взрываем, управлять лучше пальцами, а не мышью, потому что, видите, мышью я уже разбиваюсь который раз. А, ну и вот еще почему-то я когда включил, то экран был вверх ногами. Удачи всем!